Ну, настоящем мы наблюдаем с вами э, бывший лесопильный цех, который остановлен по причине отсутствия сырья. Значит, э, ну вот эта скромная эстакада, по которой лес поступает к турецкому станку, леночнопильному, шириной ленты 100 мм, зубов, плющина формовочный. Значит, э, этот станок может э, кругло-бревно пилить на лафеты обрезную, необрезную доску и горбыль, плюс можно делать трехкантный брус но также делать и обрезную доску, но мы сделали схему следующего плана, что этот станок пилит лафеты необрезную и горбыльную часть доски по этой эстакаде подается все к следующему станку, который старенький, но рабочий, называется кара который делит э, лафеты на э, обрезную доску по ассортименту и горбыль дорабатывает э, в обрезную доску вытягивает э, диск э, стоит э, толщиной 3,6 мм дальше по конвейеру мы наблюдаем с вами пиломатериал отправляется на склад готовой продукции вот такая вот нехитрая схема происходит распил э, круглого гряза на первом станке турецком. Бревна получается лафет и две трения обрезной доски плюс горбыль. Работа человека на станке, операторы, помощники. Eu vou provar agora Из этого, ой, стаканец бревна возвращается в следующему станку. Это второй станок делит э, лафеты на ассортимент, на полтинник, дюймовку, как бы на задание мастера, спецификации. Готовую продукцию скидывать на конвейер и все это на в готовой продукции. На первом станке продолжается цикл расчиловки бревен на лакеты и на обрезную доску, и горбы. Второй станок кара, промежуточный, эстакадный направляющие. И вот первый, станок первой линии кара, турецкого производства. Мы называем его Турчанка. Длина пилы 7 метров. 360 миллиметров. Циклон для вытяжки опилок.